Здравствуйте, друзья! Недавно ко мне приехал второй магический куб от Xiaomi, и я решил сделать еще один обзор этого замечательного контроллера, но уже с точки зрения работы в Domotics, который, к слову, дает более широкий функционал по работе с ним по сравнению с мехом. Посылка типичная для товаров магазина Banggood, черный кулек. Стоимость посылки продавец оценил в $5 45 центов. Сам кулек защиты от внешнего воздействия не имеет, но коробка с кубом плотно обмотана упаковочной пленкой. Также магазин положил пару наклеек. В этом обзоре я буду более краток, чем в своем первом обзоре куба, ссылку на который я дам в описании под этим видео. Но основные моменты повторю. Упаковка. Из белого картона с серой полиграфией и характеристиками на задней стороне. Напомню, что куб работает по протоколу ZigBee, и для его работы необходим шлюз Xiaomi. В комплекте, кроме куба со сторонами в 4,5 см, еще идет маленькая инструкция на китайском и металлическая лопатка для открытия крышки на одной из его сторон. Элементом питания служит круглая батарейка CR2450. Также под съемной крышкой находится кнопка сброса куба. Подключение к шлюзу. Для подключения необходимо зайти в плагин управления шлюзом и выбрать опцию Add Subdevice и выбрать из подгрузившегося меню куб-контроллер. Далее, мастер подключения предложит взмахнуть кубом, это действие называется Swing, запомните это слово. После чего куб будет подключен. В мехом предлагается 6 вариантов действия: поворот на 90 и 180 градусов, встряска, поворот по и против часовой стрелки, двойной тап по столу и сдвиг. Более подробно это в моем первом обзоре, ссылка на который находится в описании под этим видео. Работа с кубом в Domotics. Начну с того, что в Domotics имеется целых 11 состояний куба. Правда, необходимо учитывать, что одно из этих состояний, OFF, это чисто программное состояние, а аналог поворота Move on a Plane разбито на две. Это Clockwise поворот по часовой стрелке и Anti-Clockwise это поворот против часовой стрелки. Выполнение скриптов можно забить на каждое из действий прямо в меню «Редактировать», минуя написание сценария. Вот таким образом. Просто вставляем. Вот. И теперь по действию Flip 90 будет выполняться вот этот скрипт. Новыми действиями по сравнению с мехом являются Swing. Помните, я говорил, запомните это слово. Но куб умеет работать с этим состоянием только при сопряжении с шлюзом. Domotics показывает, что это состояние есть, но вызвать его не удастся. Alert. Это состояние появляется в случае, если куб долго стоял без движения, а потом сдвинулся. Этот режим работает, но практического применения я ему не нашел. И Free Fall. Свободное падение. Суперудобный режим. Просто подбросить куб в воздухе и поймать. Я не понимаю, почему его не используют в мехом. Режим реально рабочий. Для тех, кто только осваивает написание сценария в Domotics и использует блочные сценарии, нужно знать, что для идентификации состояний куба, как и других беспроводных выключателей, нужно пользоваться текстовым блоком с кавычками из категории Messages. Вот, он выглядит так. При написании сценариев просто копируем нужное состояние из перечня и вставляем его в текстовый блок. Выглядит это примерно так. Внимание! Если вы пишете сценарии блоками, вот Blockly, и в режиме All, нужно обязательно ставить на кубы другие логические выключатели задержку выключения 1 секунда, иначе сохраненное последнее состояние может вызвать самопроизвольное срабатывание сценария. А куб в статусе OFF, в который он будет переходить через секунду, ничего запускать не будет, если вы специально не напишете для этого свой сценарий. Пример сценария на кубе выглядит так. Сейчас я сцентрирую. В данном сценарии мы по изменению состояния куба Flip 90 меняется яркость лампочки, которая вызывается скриптом на Java. За каждую из состояний яркости отвечает пользовательская переменная, которая меняется по кругу с 10 до 14. Если равно меньше 10 либо больше 14, 10, потом 11, 12, 13 и 14. Напомню, что пользовательские переменные настраиваются в меню «Дополнительно», переменная пользователя.
и бывают следующих типов. Целая с плавающей точкой, строчная, дата и время. Также пример подобного сценария на языке Lua с использованием виртуального выключателя, который я назвал JS-RGB V-Level. Он имеет 5 состояний. Это OFF и 4 состояния 10, 20, 30 и 40, которые я назвал в текстовом варианте. Яркость 25, 50, 75 и 100. Здесь также идет переключение яркости по кругу. Если лампочка выключена, OFF, и переворачивается куб, мы включаем ее на яркость минимальную 25%. Следующий переворот, яркость повышаем плюс 1, 50%, 75%, 100%. И если равняется 100%, мы опять переходим на Set Level 10, 25%. То есть по кругу увеличиваем яркость, доходим до 100% и опять снижаем до 25%. Отличие в том, что здесь вместо пользовательской переменной используется селектор виртуальный. Какой-то принципиальной разницы между использованием виртуальных выключателей либо пользовательской переменной нет, и то прописывается в сценариях. Единственное отличие то, что виртуальный переключатель им легче управлять. И в принципе его также можно прописать в условиях сценария, и вы можете при помощи его изменения точно так же регулировать яркость лампочки, установив на каждое из значений виртуального выключателя там соответствующую яркость либо цветовую схему. Кстати, о цветовых схемах сейчас я покажу также пример сценария, там где я использую пользовательскую переменную строкового типа для обозначения различных уже цветовых схем. В данном сценарии мы используем изменение состояния куба Shake Air, потрясти в воздухе, и считываем состояние пользовательской переменной, которую я назвал RGB-сцена, для того, чтобы установить цветовую схему свечения цветной умной лампочки Xiaomi. Здесь, в принципе, происходит все по тому же образу и подобию, что в предыдущих сценариях. По кругу изменяется, в данном случае уже не яркость, а цвет свечения, которое я назвал, в зависимости от цвета свечения. Светло-голубой это типа голубой, синий, пурпурный, розовый, красный и так далее. Цвет подсветки лампочки. И в зависимости от цвета подсветки меняется строковая пользовательская переменная. Еще в качестве примера покажу в данном сценарии кубик вот эти закомментированные сценарии. Это плавное изменение яркости. Не совсем плавное, а с шагом 10% изменение яркости потолочного светильника Xiaomi. В меньшую сторону против часовой стрелки, в большую сторону по часовой стрелке. Как вы видите, эти строки закомментированы. Почему? Потому что сценарий в принципе работает, но мехом родной сценарий делает это плавнее. Мне это больше нравится. Я себе просто оставил на всякий случай для примера, как это работает. Предпочитаю использовать мехомовский сценарий. Какой плюс? В отличие от мехома, вот эти повороты вправо и влево можно использовать не только для плавных регулировок, а в принципе для чего угодно. Вы можете поставить сценарий по повороту по часовой стрелке, например, включить лампу, против часовой стрелки выключить лампу. Не имеет значения. То есть здесь любое абсолютно действие можно поставить на изменение этого сценария. На этом все. Надеюсь, что этот очередной небольшой урок использования гаджетов в системе управления умным домом Domotics вам было полезно и интересно. Если у вас будут вопросы, просьба задавать их в комментариях к этому видео. Буду рад, если вы подпишетесь на мой канал. Если видео вам понравилось, ставьте лайки. До свидания, до новых встреч.